Ранка Україна в архітекторів сьогодні професійне свято, Всесвітній день архітектури. Відзначають його з 1985 року. Спочатку святкували в перший понеділок липня, але потім у міжнародній спілці архітекторів передумали і ось уже 15-й рік поспіль відзначаємо дату в перший понеділок-жовтня. Найкращі світові та українські творці сповна дають волю фантазії і тішать нас будівлями вартими захоплення і навіть подиву. Як це їм вдається? Де в Україні можна побачити архітектурні? цікавинки. Про це розкаже Ніна Семироз. Вона архітектор, доцент кафедри архітектури Національного вишу. Доброго ранку. Доброго ранку. Дійсно, архітектура дуже давня наука. Чи відомі перші зочі, як були їх імена і що вони будували? Ну, як как би бы таких перших архітекторів немає. Ну, завжди, ще з періоду неоліта, людина почала будувати свою життя. Якщо раніше, в першому тисячолітті нашої ерії, людина будувала где-то это были сооружения, которые в, в, строились пещерные сооружения. То потом уже дальше человек начал, начал проектировать и строить свое жилье из веток, это шалаши. А если мы вспомним совсем недалеко от Киева, что у нас есть Триполи, и там есть прекрасный музей, где можно посмотреть трипольское жилье, где где полы э, и сохранились. Это были обыкновенные глинобитные полы, они до сих пор еще сохранились. И можно поехать, посмотреть, убедиться, что наши э, люди... На стельки надеянные. настолько стельки а, надеянные, и... да. Настолько были прочные, что, в общем, до сегодняшнего дня интересный музей. И советую всем подъехать, посмотреть. У нас все это есть на Украине. А если говорить уже о позднем времени, то мы говорим о Менгирах, мы можем говорить о э, других сооружениях, которые уже сооружались из камня в тесно, то эти сооружения у нас есть и недалеко от э, Севастополя. 25 километров от Севастополя. Есть э, небольшое, небольшое поселение, э, где э, находится э, подобное... Э, это на восток, это... Ну, ясно, то есть у нас то -то в Украине... В Украине есть, же, чтобы посмотреть, недавно. да, и Миколит, и Менгиры, есть на, в Ольве, есть на Кавказе дальше же эпоха у нас идет рабовладельческого строя, уже появляется металл, и уже тогда более, более современно идет сооружение. Ну, есть... от, от скажите, а каким должен быть архитектор? Адже давние римляне взагалі считали, что он должен быть в первую очередь грамотным, знать и музыку, и геометрию, и ну, быть настолько в разных галузях освещенным. Это правда взагалі? И что должен знать современный архитектор? Ну, как говорится, архитектор Архитектура ⁇ это застывшая музыка. И архитектор ⁇ это человек, который воодушевлен. Он должен быть впереди всех. И Леонардо да Винчи, и архитекторы прошлого века, они были очень грамотными. Они а были конструкторами. Тот же Эйфель, когда проектировал в башню, он в первую очередь он был конструктором. Запроектировать такое сложное строение это не под силу просто архитектор. Это нужно было знать все о конструкции. Кто наиведомейший из наших украинских тех первых еще архитекторов? Ну, первый арх... архитектор Украины, как бы они, конечно, эти архитекторы, мы можем говорить об Алешине, мы можем говорить о Каракисе, мы можем вспомнить того же городе... ну, Городецкий, это еще раньше до как бы наш архитектор, но эти здания у нас в Киеве есть, мы не надо далеко ездить. Все... Да, Да, угу. все у нас здесь есть, в нашем родном городе. Доброе, наиоригинальнейшие споруды обговорим, мы побачим уже за несколько минут после коротких новин. Доброе. Душная энергия на випередження часу. Мустанг відвок. Лідери та голови парламентських фракцій зберуться сьогодні на традиційну погоджувальну раду. Там вони планують визначитися з переліком питань, які розглядатимуться цього сесійного тижня. Прогнозується, 5 жовтня депутати вивчать можливість включення законопроектів про декриміналізацію економічних злочинів до порядку денного нинішньої сесії. Як повідомив раніше, спікер Литвин у парламенті вже зареєстровано кілька законопроектів з цієї теми. Їх внесли президент Янукович і народні депутати. Цього тижня парламент також планує ухвалити представлену раніше урядом держпрограму соціально Экономического розвитку на 2012 год. Впервые на ее основе будет сформирован бюджет страны. Его собираются рассмотреть уже 20 жовтня в первом читании. Київ готовий достроково розпочати опалювальний сезон у разі різкого зниження температури. Про це раніше заявили місцеві чиновники. Не виключено, що підключатимуть опалення вже від сьогодні, адже початок жовтня, як кажуть синоптики, обіцяє бути прохолодним. Тепло в столиці даватимуть в два етапи: спочатку почнуть обігрівати лікарні, дитсадки та школи. Якщо ж середньодобова температура знижуватиметься й надалі, то поступово пускатимуть тепло і до квартир киян. Українські вчителі відзначили своє професійне свято. Популярне ще за радянських часів в незалежній Україні офіційним воно стало 17 років тому. Саме 1994 року ЮНЕСКО заснувало міжнародне свято працівників освіти. Нині в нашій державі понад 860 тисяч педагогів, вихователів та науково-педагогічних працівників. Вони навчають більше восьми мільйонів дітей. Втім, їхню професію, як засвідчують останні соціологічні дослідження, вважає престижною лише кожен п'ятий українець. Ті, ж, хто шанує педагогів, вітають їх здебільшого квітами. и цукерками. Потужная энергия на выкорочение часу. Мустанг видвок. Людини в руках Бога, але жити за його заповідями чи ні залежить від власного вибору. Святителі преподобні священномученики. їх зображують на іконах, до них звертаються, вони допомагають. Гортаємо сторінки православного календаря разом із архімандритом Климентом Вечерею і дияконом Миколою Лисенком. всім, хто приєднався сьогодні, Всесвітній день архітектури у нас в гостях архітектор Ніна Семироз. Ми продовжуємо нашу тему і поговоримо про цікавинки і е, незвичайні споруди в світі. Ось, приміром, ось ці штучні острови, розкішні готелі, хмарочоси і поля для гольфу з'явилися за останні 30-40 років і зробили місто Дубай одним із найпривабливіших на землі. А ось як приваблюють туристів до Сінгапуру: басейном на даху готелю 150 метрів над землею. Оригінальний готель збудували і в Іспанії. Номери, ніби скидані на копу і ось-ось упадуть. Розвалитися на перший погляд може і цей музей в районі Ніагарського водоспаду в Канаді. А ось іще дев'ять кривих будинків із хаотичним плануванням у Токіо. А в Австрії, взагалі, споруда ніби впала з неба на музей сучасного мистецтва. Зовсім протилежний, з абсолютно вивереними лініями хмарочос, збудують в Дубаї. Кожен із 79 поверхів окремо окрема платформа, що може обертатися навколо осі будівлі. А в Нью-Йорку є так званий хмарочос Праска, 82 метри за вишки. Як вам ці будиночки? Дома дама дуже цікаве, но я б хотіла сказати, що архітектор проектує прежде всего для людей, для человека. І проектують не тільки здание, но і окруження вокруг этого здания. Тобто він думає не о благополуччі человека, і для человека. Прежде всего, все это делается. Конечно, интересны эти новинки, но удобно ли, уютно ли людям, которые проживают в этих домах? Или это просто такой небольшая фишка Друзья, этого, да, этого, о... этого какого-то города, района? Ну, в Токио, хаотичное планирование. Я думаю, что не очень зручно будет шукать комнату, которая где-то находится... Э ну, неимоверно в каком-то там далеком куточку а вот на вашу думку, что главное должно в в доме, как для архитектора, когда он планирует? Ну, это смотря, о какой теме будем говорить. Если это жилье, для, или это промышленные для объекты, или это общественное здание. То есть нужно говорить о том, для кого мы проектируем. Если мы говорим о жилье для конкретного для человека, то мы должны, во-первых, архитектор, он становится еще одним, как бы, членом семьи. Потому что он вникает в потребности этой семьи и думает, как запроектировать такое помещение для этой данной семьи, чтобы было всем уютно, всем удобно, продумано, комфортно. То есть это не простой вопрос. Нужно а думать, я... это и психолог, архитектор. В то же время он должен подумать и о составе семьи, а на перспективу подумать, что будет. Поэтому да, это... например, когда дети, когда дети подрастут. Да, подрастут, если, если пожилые люди в семье, как запроектировать, где для них нужна комната, если это дом. Тоби на второй етаж старики не піднімались кожен день, не спускались з второго етажа на перший. Тобто це цела наука, можна думати. Які, на вашу думку, є у світі такі споруди, можливо, звичайні, але комфортні. На вашу думку, більш прилаштовані для того, щоб людині було добре жити? Я знаю, що в Токіо там є ну взагалі на Сході там більш прилаштовано для людей житло. Но у каждого народа свой менталитет и свои правила. И все зависит еще от микроклимата. То, что возможно построить в Японии, невозможно, допустим, у нас или в Китае. То есть у них своя архитектура и свои правила. То есть климатический пояс очень много влияет. С нашими холодными зимами и жарким летом это совсем уже другие помещения, нежели в той же Азии. То есть это угу. сугубо лично и приспособлено также под человека, который проживает на данной территории. Скажите, так а уже сказать конкретно нельзя, потому что, например, в Китае, например, были изобретены такие маленькие помещения только для ночлега человека. Это капсулы, в которые человек мог бы ложиться там, два на два на метр, и засыпать. Каждое утро он мог просыпаться, идти на работу. То а есть кухня? Никакой кухни, ничего. Только кровать, только вот там ночник какой-то, и все. капсула И никакого жилья. Уютно ли это, комфортно? Ну, так уже не скажешь. Ну, просто же. экономия. Ну, с эконом... экономной точки экономной зрения. экономной точки зрения. А поэтому... Что, что кроме экономии, удобное. можно перенять за кордону в захидных, у северных соседей? Ну, за кордоном. В західних, у сусідів, Но, на за кордоном. Думку. Что хочется принять? Мне хотелось бы, например, рассказать о Корее, о новых проектах, которые строятся именно в Корее. И необычные, я бы не сказала, что там необычные какие-то здания, но подход к строительству там иной, нежели у нас. Okay. Какой? Если строится дом, у нас построили дом жилой, не успели строители сдать жилье, как въезжают жители и уже заносят свою мебель, угу. и оббивают углы, уже, уже и снова в подъезде снова начинается ремонт. Да. А в Корее совсем по-другому. Там мебель заносят в квартиры через окна. Хотя там не маленькие дома, высотные дома, и, и подъемник подъезжает к дому. И мебель заезжает в дом через окна, грузится. Угу. Таким образом, ложмаете видно будет вылучается. Да, естественно, окна большие. И как же там же все-таки и с, с окружением у нас дом возвели и вокруг дома пустынь. Когда вырастут там деревья, неизвестно. Там же привозят эти деревья, их уже высотой 2-3 метра, их уже с корни а, высаживают, взрослые, готовы да, взрослые деревья, и специально их высажают уже в готовые подготовленные ямы. И плюс ухаживают за ними, они не пропадают. И у нас же при нашей земле, при нашем благополучии у нас что не посадили дерево, то забывают его полить. Оно все тут же у нас осыхает. Скажите, а в Украине реально повторить, перенять это? И когда это на вашу думку, с ким, сколько мая часу пройти? Я не думаю, что так много пройдет времени. Архитекторы – это тот, тот человек, который всю жизнь учится. Учится у соседей, у друзей, за рубежом. Я думаю, с нашим теперь быстрым продвижением на запад, на восток – Мете прійм'яса очень быстро. Ну справді я повторю ваші слова, Що музика, архітектура це музика закарбована в камені, але музика слів це поезія. До речі, сьогодні день народження Сергія Єсеніна. Тому я й заговорила про поезію. А ми попросили перехожих процитувати його вірші. Давайте послухаємо. Давайте. Вот так же отцвели и мы, как отцвели все листья сада. Коль нет цветов среди зимы, так и грустить о них не надо. Есенина, я встретил вас, и все было я. А дальше не помню. Белая береза под моим окном прикрыла снегом точно серебром. Положили меня в белой рубахе под иконами умирать. Есенин. Ты жива еще моя старушка, жива я. Привет тебе, привет. Пусть струится над твоей избушкой. Твои весенний несказанный свет Пишут мне, что ты, тая тревогу загрузила ошибка во мне Что ты часто входишь на дорогу В старомодном ветхом шушуне Заметался пожар голубой Позабылись родимые дали В первый раз я запел про любовь В первый раз отрекаюсь скандалить Все Могу даже спеть Отговорила роща золотая Березовым ушедшим языком И журавли печально пролетая Уж не печалятся больше ни о чем А ви любите поезію? Так, да, люблю поезію. Все люблю живе, все, що ну, то добре. Поезія добре. Перейдемо, продовжимо мистецтво архітектурне обговорювати. В Україні теж є споруди, варті уваги. Ось, наприклад, у сквері на Київщині є замок. Зараз бачимо його на екрані. В чому його унікальність і в чому складність архітектури цього замку? В чому унікальність? Я бы сказала, что архитектор, который строил это здание, он использовал ландшафтный рельеф и очень удачно вписался в окружающую, в окружающую природу. И приятно то, что хозяин этого поместья он разрешает жителям Украины приехать и полюбоваться mm -hmm. этой красотой. Полюбоваться все, эти... можно, да, все может в субботу в воскресенье открытый въезд на эту усадьбу и можно посмотреть это частное владение. Mm -hmm. Можно посмотреть нерукотворное произведение. Насколько mm -hmm. это приятно. А, а в Батурине тоже отреставрировали э, палац Розумовского. Его оттворили прямо с руин. И э, над чем тут довелось работать, Скажите, Насколько это было? Ну, можно сказать, что Батурин это гетьманская столица. И буквально с руин поднялось все, что там было. Реставраторы подняли чертежи. Восстановили это здание Разу... Дворец Разумовских. Также цитадель деревянная была восстановлена. И э, на территории цитадели можно увидеть и скарбницу гетманскую, и орудия да, войны, войны, войны да, до, до войны. Также есть и часовня. То есть там все это в миниатюре настолько продумано и в, с, с, воссоздано, что тоже есть. стоит посмотреть, что у нас есть ценов на Украине. А вот этот палац архитекторы, они намагалися оттворить еще э, с 18-го столетия так само, они что-то добавили свое? Вот интересно, каким он был, насколько изменился? Я бы сказала, что архитектор-реставратор он придерживается чертежей тех, которых, которые они нашли или остались mm -hmm. с тех времен. Я не думаю, что что-то и все свое как бы современное. Это было, было бы уже современное строительство, не похожее. А... Сколько а это все... занимает времени, вот такая реставрация, сколько этот палац реставрировали? Это же роки, я думаю, или за один год встигли? Нет, за один год, конечно, такого не, не строится. Но я не историк, я только как зритель, как посетитель этого дворца. И слушая экскурсовода, там около пяти лет, по-моему, реставрировали, ага, восстанавливали. Таки... Ну да, это угу. большой этот срок прошел времени. Где у нас э, еще в Украине есть такие вот интересные споруды, исторические которые действительно восстановлены э, с архитектурной точки зрения очень мастерно, на вашу думку? Я бы не сказала, что видно. У нас на Украине очень много зданий, сооружений, костелов, соборов, которые требуются реставрации. Просто, очевидно, еще не пришло время и нет этих средств на реставрацию этих э, подобных зданий. Но есть и новинки, которые у нас есть построены, культовые, очень интересные. Например, взорваницы. воссоздан. В 2000, 2000 году э, греко-католическая э, греко лавра, она подобна нашей лавре. Она большая, необыкновенно красивая. Современное здание, постройки. Ну, это можно, нужно увидеть, посмотреть. Uh -huh. это а вот стоит, как, к примеру, в Киеве будинок с химерами». Насколько вин с точки зрения архитектуры, тоже мастерно выполненный, а вин создается в стиле модерн. Так? Дело, да. Дело что, в том, что когда Городецкий задумывал строительство этого здания, он, во-первых, только первый раз использовал свойства железобетона. Мы хотел показать, насколько этот материал пластичный, как интересно из него можно сделать интересное здание, необычное. Угу. И ему удалось это удивить на века. Ну да, она ведь теперь дивуется. Даже наши сучасники, да, хотя уже Еще вар, самое интересное, что и внутри, в интерьерах этого здания тоже необычные росписи. Они сохранились, и туда водят экскурсии, можно туда попасть и посмотреть. Ну, звичайно. Это необычное здание. Скажите, а чем дивуют наши сучасные зодчи? Что они такого створяют нового, действительно вартой уваги? Новое что? Мы реконструируем, мы строим, да, Поскольку... да, в самом Да, Да, мы работаем уже. Эм, но ну, если еще совсем недавно вспомнить, это Южный вокзал, который получил государственную да, премию. Даже красивый. Автор проекта Юноков Сергей Федорович. Если вспомнить также универмаг Украина, который реставрировали и восстановили. Это вы да, я тогда работала в мастерской Сергея Федоровича и занималась проектированием этого здания. Также Соломенская администрация, которая находится на Севастопольской площади, тоже я принимала участие и проектировала это здание. Я не скажу про всех архитекторов. Очень много интересных зданий, общественных, промышленных зданий. То есть нужно сказать, что Киев растет, расширяется, и это очень хорошо. Это ну здорово. а в меньших местах, не лыше в Киеве, в других городах я бы не сказала, что так бурно идет строительство. Хотелось бы, чтобы Киев оставался больше историческим городом, нежели промышленно-строительным. Mm -hmm. Ну, и у нас есть и изюминки, которые можно посмотреть, а вот больше строительства, и, наверное, в других городах уместно было бы еще построить. Да, больше. Ниже, ниже, Не да. только в Киеве. Когда в центре города центр перенасыщенный, когда появляются пробки, и проехать невозможно, и все заторы, то, может быть, такие огромные общественные здания можно было выносить на левый берег. На острова, да, а страва, ані в центрі за да. город і не нарушати архітектуру города рідської сліди? Ну правильно. А, тим більше в світі все за природність. От, наприклад, біонічна архітектура вона стає все популярнішою, коли рельєфи, контури, форми схожі на природні більше. А в нас в Україні, коли це буде реально? І чи реально взагалі? Но дело в том, что я своим студентам мы проходим такой курс, как дизайн архитектурной среды, и мы изучаем промышленную архитектуру, и там же мы как бы с промышленной архитектурой немножко экспериментируем. У нас ряд заводов, которые находятся в центре города, и они уже утратили свою смысловую нагрузку, и они уже превращаются из заводов в развлекательные центры. Такие, например, как завод Большевик угу, да. и ряд других заводов. То есть мы проектируем, думаем о том, чтобы вот по форме эти здания подыграть и угу. оставив фасады, сделать более бионической архитектуры. Ой, не знаю, что навіть, поиграть. Еще бы мы делали без архитекторов сейчас. Я вас витаю с Днем Архитектора, витаю с профессиональным святом, бажаю вам натхнення, больше новых идей, больше возможностей для их здійснення. И можете приветствовать своих коллег. Спасибо большое. И я, в свою очередь, поздравляю архитекторов. Это у нас уже второй праздник. Первый мы подмечаем 1 июля, а сейчас еще один Всемирный день архитекторов. Ну это здорово. И я пожелаю архитекторам творческого вдохновения, исполнения всех желаний и также творческого наследия, чтобы по стопам шли больше и больше архитекторов. И учились, и проектировали, и строили, и возводили. Витаю вас еще раз Спасибо, и доброго прошу. вам ранку. Доброго ранку. Нагадаю, ми спілкувалися з Ніною Семирос. Долучайтеся до обговорення теми, пишите на адресу, яку видите на екрані, будьте обізнаними і не перемикайте.